И мы рады сообщить, что наконец-то 5 часов вечера И мы будем продолжать этот смарт-вечер вместе с нами Привет, Лавика, Саня И сегодня мы узнаем про наушники, которые соединяли с динамиками Выпечка в форме клавиатуры я какому фейлу появился гурт Maroon 5 Один вопрос, много подарков, целых два победителя Но самых внимательных наших зрителей А просто сейчас будем обучать рефлексы Лавика Вот же Адам Левайт Адам Левайт Такие рефлексы бывают с байцбай девчатами, которые захопливаются творчеством Рон Фейб. <laughs> и появляется, что их звали совсем не так. Их звали таким страшным имям, то названием, которое я даже сейчас просто не найду. Kara а, Caras И появляется, что это через девчонку. Я хочу сказать, я хочу давай, сказать. Давай, Итак, давай. в мире есть всего одна женщина, которая не захотела любви и симпатий по отношению к себе от этих замечательных парней. Представьте. <laughs> было 16 лет, у него было м, три друга, музыканта, и они все увлекались девушкой по имени Кара. Но она не отвечала им взаимностью. Таким образом, ребята собрались в группу, которую и так и назвали: Кара Flowers. И, в общем-то, запели песенки. Им их проектом даже, кстати, заинтересовались. И был продюсер и спонсор, но группа, так сказать, все уже канула. Вот. Так и... Вам, подожди, подожди, но после чего, конечно же, они все равно не расслабляются, собираются вместе, играют в гараж-бэндах всяких разных своих личных и придумывают мэрун-файл. Але все одно техніка на мене набагато ближче. Я пропоную переходити до надзвичайно крутого стартапу, який побачиш і одразу кажеш мі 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 Отже, вушка, які перетворюються на динаміки, так це спеціальна така шапочка, можна сказати, або ще навушники, в Ві... назва їх. Accent Accent так, і ось ви бачите, ось ці кола вони будуть лунати. Ці динаміки, вони зовнішні. Ви можете одягати ці наушники слухати і слухати самі музики, роздавати її навколо, якщо звичайно натиснути на потрібні кнопки. І при цьому можна керувати все це дистанційно, і не буде усіляких проводів, у яких можна заплутати, вся та впати, впасти. І до речі, цей гаджет мені здається буде ідеально впроваджувати танцюристи. Ось, наприклад, як ця дівчина. Звісно, на вулиці тепер можна ідеї в в транспорті, можна зробити так, щоб твоєму. музыку слушал не только ты и сосед, но также еще и весь вагон подпевал. И, кстати, новинка это имеет светодиодную подсветку, но мы видим, да? Вот. И разработчики называли целью краудфандинговой компании сбор в 250 тысяч. Но, ребята... Но сейчас нас уже 3, миллиона. будет запускать. И, до речи, можно будет найти и наушнички в и при этом еще червоні, и с иншими кольорами чего вы очень сильно это же ну, клевые идея. Клевая идея. А есть идея еще поинтересней. Представьте, что общего между домохозяйкой и программистом? Ха! Новая клавиатура, которую теперь можно испекать. В общем, проект под названием Keyboard Waffle. Это такая себе вафелька в форме клавиатуры. У нас класс такой Ну, это формочка. Это устройство дизайнера Криса Даймена. В общем, вафельница, которая делает выпечку в форме классической компьютерной клавиатуры. Uh, вот, Она из алюминиевого корпуса, он на самом деле же безопасен для еды, поэтому действительно можно им пользоваться. И всего за 3 минуты обещает нам сделать красивую выпечку в виде клавиатуры, которую, кстати, еще и очень удобно резать, если вдруг у вас с глазомером что-то не так, мои дорогие хозяйки. Вот я всегда на этом как раз... Вообще можно запомнить, я заполнил это как раз там шоколадом, Он больше иншим смаколоком, и то, что мне здается, это прикольный такой такой гаджет, и поделиться одним варто. Друзья, настав час родите себе за уважність. Заходьте на Нескафе Свін, Ван Ван ТВ, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Нескафе в одному. Итак, самые внимательные. Сейчас слушайте. Какое насекомое стало первым компьютерным баком? Перший варіант моль, второй варіант муха, і вже третій варіант комар. Ви ж пам'ятаєте, що ми зараз не розказували тут сказку о мухе цикатухе. И... М -м, це була підказка. Отже, ми шукаємо два переможця, яких будемо обдарувати, якщо можна так сказати, червоною чашку та при цьому ще й запасом кави. Я пропоную зараз пригадати наших героїв, гостей, які прийшли для того, щоб нас насолодити різними смаками. Отже, Олена Токар та Дмитро Пантюхіне розповідали про свій проект під назвою Лолен Поп. А первої не бояться? Во-вторых, очень спокойно относиться ко всем скептикам, даже если эти скептики – это ваши родственники, ближайшие друзья, которые говорят конфеты. Если вы решили, надо идти до конца, никогда никого не слушать. Чем отличается юзер от лузера? И узнавали о мифе существования кнопки, которая называется AnyKey? AnyKey. Эникей? Ну, наверное, какие-то... Любая Кей. Кукуруза. Енікі беники є лівареники. Якийсь м'ячик. Тот, хто придумав щиталку Енекі-бенекі-єлі-варенекі. сіталку Енікі-бенікі єлівареніки. Енікий, це конкурент Маріки. Ключка треба підходить к любому двері. двірі. Да. Як завжди, крапкою величезною такою крапкою, якою зараз виношу просто тут на сцену. І я запрошу вас завтра, о 14-й годині разом із лайко, побачити наступні психоделічні гаджети, які дійсно будуть відкривати. Секреты мой будни. Обалдеть! Ну даже я приду, знаешь. До встречи завтра в два часа да. встречаемся, как всегда. Пока хорошего настроения yeah. и прекрасной музыки.